соль, перчик, огурчик, сухая картошка. Это я лайки сниму. Кто-то не один. Когда я приеду, то это я лайк сниму. Чё? Макароны, перчик, борщ, сухая картошка. Привет, ребятки, привет. Чистить нельзя. Это что, прямой? Это прямой эфир, Ольга. Ольга, this is прямой эфир. This is live эфир. 259 людей. Хватит эфира вести. Вообще, я жду Нину Ханну здесь. Она находится у Александры Черной. Меня это очень сильно возмущает, потому что она очень задерживается. Александра, что же вы там делаете с моей Ниной? Мне кажется, Черно уже успела нарастить волосы, 300 раз их снять, покраситься и обратно нарастить. Ай, короче. Оль, ты пьяная? Нет. Я сейчас кому-то. А кто это в прямом эфире? Кто это в прямом эфире? Рич. Так, ты сейчас... Хуила. Купила я там. Купила. Хуила. я Сейчас там. на нас это, как ее, наведут этих. И купила Опеку. Если что, Миша не мой сын. Он тебя сегодня мамой назвал. Он меня сегодня мамой назвал, сказал, тетя Кристина, моя мама. Официальная отказная от Ольги Ветер. Рич, да хватит. Мы в прямом эфире, ты что нас позоришь? Ну, веди себя нормально. Оль, расскажи, где Глеб? Серьезно этот вопрос? А вы что, с Глебом расстались, Оль? Серьезно это? Был этот вопрос? Оль, а вы хотите вернуться на дом 2? Оль, Оль, а где Глеб? А Глеб общается с Мишей? А кто Глеб? А где Глеб? А вы видели, где Глеб? А кто по нации Мадина? Она азербайджанка. Наполовину, сказала мать. Сейчас, которая готовит вкусные моркови. А, не, она булку жрет, по-моему. Нет, я сосиски. А, сосиски открывает. Я позабочусь о детях. Как там Базар и Гуччи? Базар нормально пьет, Гуччи отдыхает. Я от пива толстею, я нет. Слышь, Оль, я нет. Пиздит. Я нет, я от пива я вообще от пива не толстею. Идеалити. Лэйли. Оля уже в дрова, она лыком не вяжет. Ребенок грязный, Миша грязный, валяется на полу. Вот я сейчас докажу возле собачьих мисок. Я вообще в шоке, не знаю, куда мать смотрит. Господи, как переключить дерьмо это. Куда смотрит вообще опека, куда смотрит вообще родители. Кошмар. Ребенок валяется на полу возле собачьих мисок. Я в шоке, в таком просто. Это... Просто шок. Ты, по-моему, ни от чего не толстеешь. Здравствуйте. Меня интересует вопрос, где Бу? Черт возьми, пиши Бу, где Бу? Оль, пиши, вопрос очень интересный. Где Бу? Миша, пожой получше. Бу на работе. Где блогер? Блогер в комнате. Господи, вы все так переживаете. Мадин, где папа? В комнате. Давайте я вам сейчас чуть-чуть покажу, чтобы вы от меня наконец-то отстали уже. Ладно, раз и навсегда. Все с ним нормально. Блогер жив, блогер здоров. С ним все в порядке. Все, успокоились. Мы его не выгнали. Он не съехал.
Он не Он бросил всё ещё пики женат с, на мне. с ребенком. Он все еще женат на пике. Все в порядке, ребят. Все нормально. Просто парень много работает, много трудится, зарабатывает деньги в дом для того, чтобы Кристина их тратила. А вот и Нина отправила мне запрос. Давайте, ребят. Черт возьми, где Хана? Оля в Зеленограде получила. И ёпарный театр, ты где? Ёшкар-Ола. Ты понятно? Черт возьми. Ты уволена, блядь. Может, зеленый? Только не говори, во что я собираюсь краситься, но ты должна уже быть здесь и красить мои волшебные белые волосы. Я не знаю даже. Что ты не знаешь? Вообще, ребят. Ребят, сейчас все дружно подписались вот на эту вот, у нее кличка в Инстаграме Нина Хана. Все дружно на нее подписались и написали, где покраска для Дерябиной. Ты где, блин? Я еду. Ну, давай. Как приедешь, напиши. Я позвоню, сорву эфир. Хорошо. Тебе пиво открывать? Давай бухать, да. Сколько ехать осталось? 5 минут. Жду. Я 5 уже минут. спускаюсь, малыш. Я уже спускаюсь. Все. А что, Давай, покрепче есть? Покрепче. Да. У меня окислитель Вода. с собой. Вода. У меня есть окислители. Окислитель? Да, краски понюхать, окислители. Давай, малыш, я тебя жду, короче. Все, давай, 5 минут. Давай, 5 минут, я тебя жду. Давай, домофон, что там? Удалить Нину Хану из своего прямого эфира неинтересная особа на самом деле. Не знаю, зачем я ее добавила. Ну, короче, ребят, у меня сейчас будет кардинальный движ, потому что я сейчас буду краситься. Буду краситься. В какой цвет? Блин, ну не в белый, точно. Вот. Крис бешеный глаз. Мешай. Да. А у тебя Лилу добрая? Привезти да. Да? Слышь, Оль, Кого ты больше любишь, Лилу или Смоки? быстрее. Привезти домашний самогон, спрашивают. Конечно, вези. Конечно, вези. Московский. Напишите мне в директ, я вам адрес отправлю, пожалуйста. Мы прям вот встретим. Это кто пишет? Почему в караоке? Не до хер нам караоке, у нас, блядь, целый балаган. Можешь иногда показывать, понимаешь, что я вам настопизила немножко. Давайте на Олю посмотрим немножко. Покажи Олю. Ну, давайте на Олю посмотрим. Глубокая глотка. Да, Миша и Ветер у нас ночуют. Они будут спать вот на этом диване. Ночуем, мы едем домой. Вот на этой подушке. Это подушка лично Ольги Ветер. Давай не будем говорить. Давай будем. Сейчас еще Бу приедет, твой мужчина. Скажи, что за нами будет. Нет. Бублик не приедет ее мужчина. Бублик Это разные личности. Ну да, Я вам сейчас покажу, что находится в Олиной косметичке, в сумочке. побольше. Опусти ебало, убери ебало. Что, в сумке? Да. Стой. А где таблетница? Вот она. Давай. Мои таблетки всегда со мной. Вы чё? Ольга бабка. Господи, спаси и сохрани, да светится имя Твое, да будет воля Твоя. Бомжиха, с кем я дружу, а? Как она поедет? Ее заберут. Какая машина? Я ее забирала. Нет Я никакой сегодня машины. без машины. Она без машины сегодня. Все, короче, я пошла красить волосы. Да ладно, тебе еще никто не приехал. Пошла нахер, надо футболку переодеть, а то это Версачи же. Не то, что у тебя, это базар. Базар. Не Версачи надо переодеть еще. А че Миха еще не спит? Да потому что, блядь,
Лето, выходные, пусть не спит пацан, пусть отдыхает, с собаками играет. Мадина не спит, вон нутеллу кушает. Инна вон макароны готовит, господи. Блогер в компьютер играет, значит. Мишка не спит, Оля бухает, Кристинка просто ведет прямой эфир вообще на сухом пайке. Спит только Мишелька маленькая, и все. Чего вы пристали к нам? Вызывайте опеку, черт возьми. Бля, я так люблю своих подписчиков. Они такие олени, прям как я, блядь. Ты меня показываешь? Да прям нужна ты кому? Себя, конечно, красивую. Вон какая я соска, блядь. Версачи, во всем Версачи, в ушах Версачи, на глазах Версачи, брови Версачи, зубы Версачи. Садовод. Оля рынок, Оля базар. Кристин, Оля дешевка. Дешевка. Да, он мальчик. Он мальчик, а мать дешевка. Мальчик, но только без кокушек. Он не знает, что это такое. Англия, заберите меня, пожалуйста. Пожалуйста, Англия, заберите меня. Едь в клуб. Там не очень. Я была вот последний раз, чуть не очень мне понравилось. Потому что я нос не разбивала, почти не понравилось. Ну, сыну 4,5 года, тоже мы не спим. Лето, пусть дети отдыхают. Молодец, блин. Еще иди пригуби за это, вот реально. Иди пивка, я тебе разрешаю, иди пивка пригуби. И закури сигаретку. Все нормально. Оля Таубау, Оля дешевка. Таубау тебе надо, Таубау. А у меня Версачи, как бы, ребят. Ну, без Я у пиздежа. себя в сторис написала. Оригинал. Таубау. Оригинал. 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 Все оригинал. Да, Просто. оригинал. Такие просто дешевки, такие завистницы, кошмар. Кошмар. Оля купила себе носки в Сенсей, теперь меня одевает во всем этом Сенсее. Что это за отдел? Вообще первый раз слышала. Я ей говорю, Версачи. Господи, дешевки вонючие. Все, ребят, я пошла краситься, короче, в элитный дорогой цвет от Версачи. В элитный дорогой цвет от Версачи. Это коричневый, темный коричневый, с синим добавлением и с перламутровым оттенком. Как вот... Ребят, все, Нина уже подъехала. Я сейчас буду элитной соткой. Пойду встречу Нинку. Ой, что ж курить? Чё? Только собак закрой. Хорошо. Ин, закрой собак, я сейчас за Ниной спущусь. Сейчас. Вот, ну и что, собственно, я хотела сказать. Всем доброй ночи, я вас люблю. I love you, you need me. Forever and peace.